боги Олимпа покинули меня. И теперь... Забыл этот день, спартанец! Я не позволю тебе погубить ее! Удачи тебе с этой жалкой потаскухой, Пандор! Тебе не изменить судьбу смертной! Ты обязан мне всем! Прошу, не делай этого, спартанец! Получил то, зачем пришел. Пощади меня. Умри, спартанец. Сегодня ты одержишь надо мной победу. Но потом, Кратос, окажется, что ты предал лишь самого себя. Ты поплатишься. Идем. Я покажу тебе дорогу. Чем больше рос страх богов, тем больше росла моя надежда. Сила, чтобы убить бога. Надежда дает силу. Вот почему мы с тобой здесь. Надежда – последнее оружие, когда все потеряно. Yeah!
выполнил задачу, Кратос. Люди свободны от ярма Олимпа, очищены хаосом. Теперь они готовы услышать то, что я хочу сказать. Оглянись вокруг, Афина. Весь мир лежит в руинах. Некому слушать тебя. Иди, если хочешь. Но сначала отдай мне силу, что хранилась в ящике Пандоры. Ящик был пуст. Этого не может быть. Я вижу это в твоих глазах. Моя сила помогла тебе убить Зевса. Она все еще в тебе. Разве ты не понимаешь? Когда Зевс собрал все бедствия и спрятал их в ящик, я страшилась того, что будет, если ящик откроют. Поэтому я поместила в этот ящик самое сильное оружие из всех существующих в мире. Говорю тебе, ящик был пуст. Пандора погибла напрасно. Она погибла из-за моей жажды мести. Ты ошибаешься. Моя сила помогла тебе убить Зевса. Я сама это видела. Если только... Конечно. Открыв ящик, ты выпустил все самые ужасные бедствия. В лицо богам. Ты изменил их. Сам Зевс стал жертвой этих бедствий. Вот почему он был так озлоблен, так желал твоей смерти. Его поглотил порок, страх. Я думала, что силы, что я поместила в ящик, все еще там. Все эти годы я думала, что ты использовал темные силы ящика, чтобы уничтожить Ареса. Но я ошибалась. Ты взял из ящика мою светлую силу. Откуда у тебя сила, с которой не смог совладать Зевс? Сила, способная одолеть даже страх. Она скрыта в твоем сердце. Надежда. Она жила в сердце, в плену твоей вины и стыда за содеянное. Ты смог убить Зевса, потому что что-то пробудило в тебе эту надежду. Что это было, Кратос? Надежда дает силу. Вот почему мы с тобой здесь. Надежда – последнее оружие, когда все потеряно. Что это было, Кратос? Я помню лишь то, что я потерял. Поэтому ты должен отдать мне эту силу. Я знаю ее истинную сущность и знаю, где ей место. Я верю, что ты поступишь правильно, Кратос. Не стоит. Ты обязан мне, Кратос. Я ничего не должен. Я сделала тебя богом. Я спрятала тебя от гнева Олимпа. Я помогла тебе отомстить Зевсу. Все кончено, Афина. Ты осмелишься пойти против меня? Опять? Моя месть свершилась. Кратос, нет! Ты разочаровал меня, спартанец.